Фух, сейчас я увижу свой домик. И... это что за срань такая? Что за фигня? Ладно, может быть, там внутри будет все хорошо. А я не понял. А куда они дели мой стол? Это что такое? Это что? Это вот что это такое? Ладно, может быть, кухня... Они что, кухню замуровали? Да они издеваются вообще. Кухню мою замуровали.